В прямом эфире новости Татарстана. Здравствуйте. В студии Даяна Саитова. И в начале коротко о главных темах выпуска. Пятый в серии «Тайфун». Корабль вложены все новейшие технологии. Это не завершающий этап. Какие еще заказы ждет Зеленодольский завод, расскажет Салават Мухаммадулян. Как сэкономить в платежках на жилищные услуги? У нас уменьшился платеж где-то на 500 рублей. Татарстанцев научат, как вернуть потраченные деньги на капремонт. Критерии отбора знает Анна Городнова. Готовься к половодью с лета. До самых домов вода доходила, люди страдали, все это у них портилось. Почему жителям Мамадышского района каждой весной больше не грозят убытки, узнал Сергей Хайдаров. Комфортное вождение, как устроен трамвай и правила дорожного движения. Вот здесь должна быть чека. Это говорит о том, что тормоз расторможен. О чем еще обязательно должны знать водители трамваев, узнала Алия Хайрудинова. Боевой ракетно-артиллерийский «Тайфун». Сегодня на Зеленодольском заводе заложили новый корабль проекта 22800. Это пятое судно серии. Подобные фрегаты уже выполняли боевые задачи в Сирии. Когда корабль встанет на службу и до какого года у завода есть портфель заказов, расскажет Салават Мухаммадулян. Так главнокомандующий военно-морского флота страны с отверткой в руках дает старт строительству «Тайфуна». Это ракетно-артиллерийский корабль проекта 22800. Доверили его Зеленодольску неспроста. Завод уже построил 4 таких фрегата. Это только первый корпус корабля, но уже в готовом виде он будет в длину 65 метров, в ширину 10, а скорость максимальная до 30 узлов, а именно больше 55 километров в час. Водоизмещение 870 тонн. Подтвердил характеристики и показал всю свою огневую мощь корабль в Сирии. Он оснащен высокоточными ракетами. Корабли малого водоизмещения, во-первых, я говорю, они оснащаются высокоточным оружием большой дальности. И, как вы знаете, даже вот при выполнении боевых задач в Сирийской Арабской Республике, они, в общем-то, с задачей своей справились, и задачи можно эти считать стратегического уровня. Сейчас на службе во флоте страны 15 кораблей из Зеленодольска, и это не предел. Портфель заказов у завода до 2023 года. Сейчас идет работа над его пополнением и расширением. В планах и корабли, и ракеты, и пассажирские судна. Изыскиваем возможность получения контракта на проект 21980. Вот сегодня мы об этом проговаривали конкретно с командующим военно-морским флотом. В принципе, нам эти вещи обещали. Мы работаем над проектом 22633, буквы М2. Это примерно такой же малый ракетный корабль, только более большого водоизмещения. Сроки сдачи «Тайфуна» держатся в секрете. Но точно известно, что строительство кораблей такого проекта в России рассчитано до 2026 года. Салават Мухаммадулян, Вадим Илларионов, ТНВ, Зеленодольский район. А до церемонии закладки корабля главнокомандующий военно-морским флотом России Николай Евменов встретился с премьер-министром Алексеем Песошиным. Встреча прошла в Доме правительства. Стороны обсудили темы военного кораблестроения и подготовки кадров для ВМФ. И вес подскажут, и габариты измерят. Сегодня на 4 участках татарстанских трасс начали работу пункты автоматического контроля веса и габаритов. Они заменили инспекторов на дорогах по пути в Альметьевск, Чистополь и Нурлат. В планах полностью убрать стационарные посты. Как работают умные весы и где их еще ждать, расскажет Зарина Ахметова. 30-тонный грузовик считывается за несколько секунд. Пока водитель спокойно едет, в это время сразу 6 камер анализируют его вес и габариты. Причем расчет идет по весу на каждую ось. Сегодня начали работать сразу 4 таких пункта. Еще 4 будет строиться в 2020 году. То есть всего 13 по дорогам Республики Татарстан. Ну а по федеральной программе пока тоже на федеральных дорогах будут эти автоматические пункты высокогабаритного контроля. При этом передвижные посты останутся на службе. Умные весы со своим электронным ящиком пришли на смену стационарным постам. Раньше нужно было сбавить скорость, остановиться, при нарушении оформить протокол. Все это уходит в прошлое. Фиксация мгновенная. Вот транспортные средства, у которых были зафиксированы превышения допустимых весогабаритных параметров. Вот еще одна проехала только что.
Проехала и получила штраф. Санкции, кстати, не маленькие. Для физлиц от 1000 рублей, для юридических от 100 до 500 тысяч. При этом водители не против автоматической системы. Время на взвешивание не теряют. Нормально. Разницы нет? Без разницы. Если они корректно будут работать, почему вред, я не против. Мы же, вот, допустим, перегруз не возим. У нас всегда как бы нормально, то есть без проблем. Пока такие весы работают только на региональных дорогах по пути в Альметьевск, Чистополь и Нурлат. Плюс появится еще на 4 пунктах. Все в рамках нацпроекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги». Делают это для сохранения дорожного полотна. Зарина Ахметова, Салават Мухаммадуллин, Ильшат Аюпов, Рамиль Закиев, ТНВ, Тукаевский район, Набережные Челны. Водителям на дорогах в ближайшие часы и утром нужно быть осторожнее. Татарстан скроется в тумане. Таков прогноз от Гидрометцентра. МЧС рекомендует соблюдать все правила движения. Пешеходам на одежду прикрепить светоотражающие элементы, а улицу переходить только в положенных местах. В Казани выбирают лучшего водителя трамвая в России. Конкурс профмастерства собрал 20 участников из разных уголков страны. Им предстоит доказать, что они способны на виртуозное вождение и мастерство не пролить, ведь им нужно добраться до финиша, не расплескав и капли из стакана воды. Как справляется, увидела Алия Харудинова. Проверяем заднюю панель, что она закрыта. Конкурс тот же рейс, только вагон пустой, а за работой следят судьи. Миляуша Салихова за рулем трамвая 5 лет. Стереотип неженской профессии сломал огромный интерес к сложному механизму. Она уже становилась первой на республиканском этапе. Мне всегда нравился водитель трамвая. Мне казалось, это очень интересная работа. Я попробовала. Работа не из легких, но когда любишь, то втягиваешься, уже за уши не оттащишь. Вот здесь должна быть чека. Это говорит о том, что тормоз расторможен. А эта участница из Питера, осматривая свой вагон, находит недочет. Не хватает специальной цепи. Вагон тут же заменяют. Ради победы участники давно забыли про сон. Старались, учили, тренировались. Но хочется показать себя с лучшей стороны. Среди ночи просыпаешься, можешь ПТС-устройством рассказать внезапно самому себе. Питер, Москва, Барнаул, Коломна – это далеко не полный список городов-участников. Показать мастерство придется на спецтрассе, а также продемонстрировать все знания о технических характеристиках трамвая. Есть и новшества. А это новый модуль конкурса. Называется он «Комфортное вождение». Определит, комфортно ли управляет трамваем водитель вот эта вот кружка, наполненная водой. Если вода не прольется, значит, с заданием водитель справился. Казань местом проведения выбрали не случайно. Конкурс лучшего водителя трамвая проводят по стандартам WorldSkills. Мы, к сожалению, не можем участвовать в конкурсах WorldSkills, потому что там есть ограничения по возрасту до 21 года. А у нас мы проводим водителей автобусов, трамваев. На этих только 21 год только еще могут попасть на работу. Итоги подведут 13 сентября. Лучшие водители трамвая получат приз в размере 300 тысяч рублей. Алия Хайрудинова, Ренат Сафин, ТНВ, Казань. Татарстанцы смогут возместить затраты на капремонт, если докажут, что дом энергоэффективный. 800 миллионов рублей на компенсацию направит государство регионам. Новшество коснется тех собственников, чьи средства на капремонт хранятся на спецсчете. Критерии отбора домов знает и Анна Городнова. С датчика идет вся информация по наружному воздуху в тепловой пункт. С капремонтом в дом на Катановский переулок 5 пришла и экономия. Жильцам установили систему погодного регулирования. На улице тепло, батареи не отапливают воздух. У нас уменьшился платеж где-то на 500 рублей. То есть мы ощутили, когда вот эту систему поставили. В доме напротив только ожидают будущего эффекта от капремонта. Дому почти 90 лет. Здесь деревянные лестницы, перекрытия. Но первым делом здесь заменили деревянные окна на пластиковые. Щелей меньше, а значит и платить меньше. Было сделано утепление чердачного перекрытия. Лампочки заменены на энергосберегающие. Только за отопление зимой жители трехэтажки отдавали по 2000 рублей. Теперь, надеются, суммы будут ниже. Вот до капремонта дом был очень страшный. Тут вот первый подъезд совсем трещал по швам.
окна были, вылететь можно. Чтобы в доме стало комфортнее. Как провести в своем доме не просто капитальный ремонт, а энергоэффективно еще возместить затраты? В Казани сегодня начались обучающие семинары для собственников. Эксперты из Москвы помогут отправить заявку в Фонд содействия реформированию ЖКХ. В этом году он выделяет 800 миллионов рублей на компенсацию затрат. Но это в том случае, если дом стал экономить. Дом должен соответствовать небольшим критериям. Первое – это он должен быть не моложе 5 лет, но и не старше 60. И там должны быть установлены общедомовые приборы учета тепловой энергии, чтобы мы могли посчитать, сколько дом потреблял ресурсов до того, как проведен капремонт, и сколько он будет потреблять после того, как проведен капремонт. Еще одно условие – деньги на капремонт должны копиться на специальном счете. Его владельцем может быть и управляющая компания, и региональный фонд капремонта, и ТСЖ. У нас деньги идут на свой расчетный счет. Полностью мы в общую копилку не кидаем. Если, допустим, у нас, в общем-то, деньги сейчас есть, они ни копейки еще не потрачены. Если что-то случится, мы можем подать заявку, составить смету и непосредственно через жилищную комиссию решить все проблемы. Возместить можно до 80% затрат на энергоэффективный ремонт. То есть собственникам вернут деньги, отправив их обратно на счет за капремонт. На один дом сумма не больше 5 миллионов. Всю информацию можно получить в Центре общественного контроля в сфере ЖКХ. Анна Городнова, Ренат Сафин, ТНВ, Казань. Если у вас есть интересные новости или проблемы и жалобы, ждем ваших сообщений на наш WhatsApp. Его номер 8 987 420 0101. Сообщения принимаем круглосуточно. Ваши новости, присланные фото и видео могут стать репортажами в наших выпусках. Победа новая и долгожданная. В Авлах после капремонта открыли детский сад «Виктория». Все в рамках республиканской программы. Это самая масштабная реконструкция здания, построенного в 1979 году. Теперь здесь обновленная ясельная группа, пищеблок, прачечный и музыкальный зал. Всего с момента реализации программы ремонта дошкольных учреждений в Бавлинском районе отремонтировано 5 детских садов. Все новое. Это начиная с ворот, ограждение, дорожки, асфальтное покрытие, фасад здания, внутренняя отделка, окна, еще сантехника, инженерные коммуникации. Вот абсолютно все новое. Это новости Татарстана и далее в выпуске. Доходы, расходы, дефицит. Это вынужденная мера по объективным причинам. Что происходит в экономике Татарстана и сколько это принесет денег, узнал Дмитрий Аренин. Для ценителей его творчества и особого стиля. Аксенова, как писателя, как личности, фатально не хватает в наши времена. В Казани стартовал очередной Аксенов Фест. Что о знаменитом писателе Василии Аксенове думают ценители его творчества в республике, расскажет Зарина Ахметова. Сегодня в Казань прибыл принц Карим Агахан IV. В Казанском аэропорту его встретил государственный советник республики Ментимир Шамиев. В пятницу принц наградит победителей международной премии Агахана в области архитектуры. Напомним, одним из лауреатов конкурса стала республиканская программа развития общественных пространств. Стабильный экономический рост, внимание нацпроектам и наказам татарстанцев. Сегодня в Доме правительства обсудили бюджет республики на предстоящие 3 года. Несмотря на сложности, Татарстан должен развиваться согласно стратегии. За счет чего собирается увеличивать доходы, узнал Дмитрий Аренин. Были проведены расчеты параметров развития секторов экономики. Экономический рост в Татарстане мог быть и больше, но все сдерживает мировая конъюнктура. Тем не менее, в ближайшие годы показатели стабильно будут идти вверх. Помочь с доходами должны и новые промышленные мощности, в первую очередь нефтепереработка. Ждут и приток инвестиций. В республике должна заработать еще одна особая экономическая зона. Она будет называться Алма. Она создается на территории 3 муниципальных районов. Это Альметьевский, Нижнекамский, Лениногорский. При такой экономике казна должна становиться все менее дефицитной. К 2022 году это 2,5 миллиарда рублей. Запланирован с дефицитом. Это вынужденная мера по объективным причинам, но мы должны стремиться к его преодолению. Минфин России не планирует в следующем году выделять республике бюджетных кредитов. В этой связи крайне важно, чтобы проект бюджета содержал реальные источники покрытия бюджетного дефицита. Как и прежде, в расходах главная строка – социальная сфера, плюс с этого года курс на нацпроекты. Сохраняется уровень первоочередных социально значимых расходов.
В плановом бюджете на 2020 год они составляют более 70% от общего объема расходов. Структура расходной части полностью предусмотрена средства на повышение заработной платы до среднего экономики отдельных категорий работников бюджетной сферы, а также учтено повышение минимального размера оплаты труда. Большой блок поручений правительству сформирует по итогам наказов татарстанцев. Их было более 8 тысяч. Мы постараемся минимизировать в части того, чтобы распределить часть поставленных вопросов населением на уровень муниципальных городов и районов. Часть из них на отдельные предприятия промышленности, которые находятся там. Ну и, конечно, значительная часть перейдет на рассмотрение правительства. И очень важно на 2020 год уже учесть часть предложений, которые поступили. Как отмечают, все планы идут в русле стратегии 2030, к ее целям Татарстан пока идет без задержек. Дмитрий Арин, Александр Лобанов, ТНВ, Казань. Как организовать закупки онлайн и сократить затраты, при этом исключить возможность коммерческого подкупа? Читайте об этом в интернет-газете «Реальное время». Хафиз Миргалимов остается у руководства татарстанского отделения КПРФ. Об этом республиканский лидер коммунистов заявил на обещанной ранее пресс-конференции. На встрече также подвели итоги выборов в Госсовет. Результаты партия признала и в ЦИКе подписала протокол. В парламент нового созыва избрались 6 представителей этой партии. Коммунисты сформируют фракцию и намерены выдвинуть своих кандидатов на должности председателя Госсовета, одного из его заместителей и руководителя нескольких комитетов. На разговор с руководством партии, пока никаких кадровых изменений не будет. Если даже будет изменение, оно должно быть со республики, не со стороны. Пока мы работаем в прежнем составе. У нас была идея выдвинуть Хафиза Гаязовича на пост председателя Государственного совета и на пост заместителя председателя Государственного совета. Да. Заместители председателя Государственного совета, как и председатель Государственного совета, они не входят в состав комитетов. Да. К другим темам. Жители Мамадыша теперь вне опасности. Здесь сделали капремонт плотины на реке Вятка и укрепили берега. Раньше дамба была частично разрушена, а значит в половодье 90 домов могли быть затоплены. Как, потратив 76 миллионов рублей, сэкономить 600 миллионов, увидел Сергей Хайдаров. Это река Ошма, она протекает в Мамадыше и уже ассоциируется с этим небольшим городком. Сейчас здесь рабочие, спецтехника, Ошму готовят к половодью. Эта речушка выглядит очень маленькой и безобидной. Даже сложно поверить в то, что каждой весной она доставляет так много неприятностей местным жителям. Все дело в том, что вода выходит из-за берегов и доходит прямо до домов, которые находятся не так уж и близко, в сотни метрах отсюда. Эта картина, это вот именно, когда затопляла наши все берега, что Вятка, что река Ошма. Юлия Аполлонова живет здесь неподалеку. Принесла фотографии, чтобы наглядно показать, что такое паводок в Мамадыше. До июля месяца не могли ничего не посадить, не посеять, никакую картошку, моркошку. На лодках переплывали. Вот здесь я хорошо помню, это Ошма, еще с малых лет. Мы даже знаем, что тут на лодках подплывали к дому. И такое было. Всего во время половодья от Ошмы могли пострадать 90 домов. Ущерб их владельцам составил бы без малого 600 миллионов рублей. Чтобы это предотвратить, работы здесь ведут уже сейчас. Будут выполнены работы по расчистке, углублению дна. Тем самым будет увеличена водопропускная способность. Соответственно, работы долгоиграющие, рассчитаны на несколько лет. На сегодняшний день работы начаты. Общая протяженность участка проведения работ составит более 6 километров. Сейчас мы находимся возле местного Мамадышского озера. Когда-то это место было гордостью всех местных жителей, но сейчас озером это сложно назвать, потому что все поросло давно камышами. Здесь, если честно, не очень приятно пахнет. И работы у строителей очень много. Они осушили озеро, вывозят ил, и совсем скоро здесь появится красивый современный парк. Вновь радовать мамадышцев это озеро и прилегающая парковая зона будут уже скоро. Объект планируют завершить в следующем году. В планах благоустройства планируется вокруг озера сделать, тротуарные дорожки, поставить скамейки, насаждения.
Вот еще один уже отремонтированный объект в Мамадыше, причем самый важный во время паводков. Это гидротехническое сооружение сдали в прошлом году. Раньше дамба была разрушена и под угрозой находились больше сотни домов. Перед следующей весной местные спокойны. На укрепление и ремонт сооружения было потрачено 76 миллионов рублей. Сергей Хайдаров, Алмаз Зиединов, ТНВ, Мамадыш. 3 новых маршрута для туристов со всего мира. Татарстан их представил сегодня на международном форуме в Москве. Участники – делегаты из разных регионов России и мира, от Египта и Таиланда до загадочных Палестины и Шри-Ланки. Республика презентовала так называемое сезонное меню, что можно посмотреть и осенью, и зимой. Напомним, в 2018 году в Казань приехали 3 миллиона туристов, и это не предел, уверены эксперты. На татарском, русском, английском и немецком языках представители стенда республики рассказывают о 1001 удовольствии, которое можно испытать в Татарстане. У нас есть очень интересное направление, есть авторские туры. К примеру, это гастрономический тур «Биг Темле». Очень вкусно называется, куда вы можете приехать, познакомиться с культурой, бытом татар и также полакомиться нашими сладостями. Также у нас есть авторские туры «Дорогами казанских ханов», где вы можете познакомиться непосредственно с Казанью, с тысячелетним городом Елабуга, город Беляр. Самая пожилая жительница Татарстана отмечает сегодня день рождения. Анне Емельяновой 108 лет. Живет она в Высокогорском районе. С праздником долгожительницу поздравили руководство района, школьники и соседи. Несмотря на возраст, Анна Ивановна встречала гостей во дворе собственного дома. Она по-прежнему любит петь и очень общительна. У нее 3 детей, 4 внука, 6 правнуков и 3 праправнука. Не попадемо зло молодців, заводи, заводиш ти, заводушки, заводи, в труде ушки бил. Его называют иконой стиля не только в одежде, но и в творчестве. В Казани открылся 13-й Аксенов фест. По традиции он собирает публицистов, композиторов, режиссеров и музыкантов. Говорят не только об искусстве, но и о самом Василии Аксенове. Каким писателя помнят столицы республики, его почитатели и коллеги, узнавала Зарина Ахметова. Акси-Вакси гордился мельхиоровым замочком с изображением костра. Замочек был найден в ящике комода. Если нажать на заднюю лопаточку замка, прибор упруго закрывался и подтягивал галстук. Несмотря на то, что Василий Аксенов большую часть своей жизни провел в разъездах, жил за границей, в Москве с Казанью у него была особая связь. Это и года, проведенные в этом доме, и, конечно же, детские воспоминания. Именно их он написал в своем романе «Ленд-Лизовские», который, к сожалению, многих ценителей его творчества остался незавершенным. Несмотря на это, книга издана, и у многих почитателей последний роман писателя оказался одним из самых любимых. На вопрос, что Аксенов значит для вас, поэт Светлана Васильева отвечает без раздумий. Для меня Аксенов значит абсолютно все. Аксенова, как писателя, как личности, фатально не хватает в наши времена. Я пытаюсь это восполнить вот тем, что, так сказать, разбираюсь в его творчестве. Разобраться в творчестве и стиле писателя пришли и другие. Огромное внимание, говорят, Аксенов уделял внешнему виду. Был большим модником. Возможно, оттого в его произведениях много деталей одежды героев. Это не местные люди. Слишком мастерский у них вид. Узкие брюки, кепки с длинными козырьками, канатки. Буквально одно предложение, да, но очень точная характеристика, которая характеризует героев внешне, по крайней мере, очень метко. Для кого-то Василий Аксенов – это голос времени. Альбина Максимова была еще студентом, когда по его произведениям ставили спектакли. Когда бочка тара появилась, тогда, когда, значит, были его еще апельсины из Марокко и так далее. То есть ранние произведения его мне были знакомы. И кроме того, как он описывает здесь все это дело. Не только литература, но и кино, театр, мода, живопись и музыка. 13-й Аксенов фест затронет все грани искусства. Самый талантливый получит звездный билет. Это ежегодная премия в рамках фестиваля. Апофеоз фестиваля – это вручение билетов молодому автору, сверхталантливому, и плюс премьера «Леди и джентльмен» по композиции Андрея Макаревича и так далее. В общем, много всего рассказывать не будем. Одна из обладателей звездного билета – писатель Гузель Яхина. Завтра она расскажет об экранизации своего романа «Зулейха открывает глаза» и презентует ее зрителю. Зарина Ахметова, Данил Филатов, ТНВ, Казань.
Вернулись на родину. Хоккеисты Ак-Барса провели первую домашнюю тренировку на льду Татнефть-арены. Впереди домашняя серия матчей. С новыми игроками пообщался Алмаз Гафиятов. Прежним в Татнефть-арене остался, пожалуй, только лед. Все раздевалки, пресс-центры, коридоры окрасились в новые цвета. Преобразилась и команда, новых фамилий в коллективе стало больше. То, что первый домашний, и для меня лично это дополнительная какая-то мотивация. Потому что я никогда не играл за этой арене, за Ак-Барс. Очень приятно будет. Да, все круто, ждем игры. Здесь нам все нравится. Ак-Барс делает все для достойного результата. Пятницы 13-го ждут все, начиная от игроков, заканчивая болельщиками клуба. Расставание затянулось на 6 месяцев. Пока скамейки в Татнефть-арене пустые, но совсем скоро болельщик должен прийти увидеть большой хоккей. В этом сезоне болельщики особенно ждали начала нового чемпионата. Как никогда долгим получился этот перерыв. Во-первых, Ак-Барс завершил прошлый сезон очень рано на первой же стадии плей-офф. Ну а во-вторых, впервые за долгое время хоккеисты начнут выступать на домашней площадке после выездной серии. Случится это 13 сентября здесь, в Татнефть-арене. Ак-Барс встретится с Магнитогорским Металлургом. У молодых теперь еще больше возможностей и перспектив. С первых матчей тренерский штаб дал понять, кто лучше показывает себя на тренировках, тот и выйдет в составе. Причем шансы есть и у фарм-клубов. Очень плотное общение. Мы в любое время можем подойти к главному тренеру, помощникам, какие-то моменты обсудить. С нами даже на тренировку выходил тренер Ак-Барса, когда нужно были какие-то моменты объяснить. До стартового свистка дебютного домашнего матча осталось чуть-чуть. А пока ежедневные тренировки. Легкой прогулки не будет точно. Алмаз Гафиятов, Александр Лобанов, ТНВ, Казань. Вечерний эфир продолжит программа «Вызов-112», а сейчас прогноз погоды. До встречи в 21:30. Здравствуйте! Жаркий антициклон подарит жителям республики очень теплую погоду и в четверг. Прогноз синоптиков на 12 сентября после небольшой информации. Давно мечтаете о новом шкаф-купе? Хотите качественно, в срок, да еще и со скидкой 20%? Тогда звоните в Данил Мастер, 2-167-166. Адрес Восстание 23. По данным сервиса Яндекс.Погода, 12 сентября будет ясно, без осадков и даже жарко для этих дней сентября. На юго-востоке в Бугульме, Бавлы, Азнакаево переменная облачность, без осадков плюс 21. На северо-востоке, в Нижнекамске, Набережных Челнах, Елабуге стало еще теплее, 23 градуса. На севере Татарстана, Менделинске, Агрызе, Менделеевске синоптики обещают солнечную и сухую погоду. На северо-западе, в Варске, в Кукмаре-Балтасе столбики термометров покажут плюс 24. Ясная погода продолжит радовать жителей юго-запада республики. Тут очень тепло, плюс 25. В центральных районах, в Чистополе, в Альметьевске, Мамадыше солнечно и сухо, 22 градуса. В последующие дни теплая погода без осадков сохранится. Самое время гулять чаще на свежем воздухе и наслаждаться прекрасной порой – осенью. Федеральная сеть медицинских центров «Доктор Ост», лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 10 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 10 тысяч операций. Лучший протез – тот, что в упаковке. Говорит Оксана Кузина, автор безоперационной технологии лечения суставов. Своим пациентам мы не рекомендуем соглашаться на сложное хирургическое вмешательство. С помощью передовых технологий, без операции, мы готовы восстановить родной сустав. Приходите в «Доктор Ост». Убедитесь, что вернуться к полноценной жизни без боли и ограничений в движениях можно в любом возрасте. Жителей Казани ожидает очень теплая и ясная погода. До 25 градусов днем. Ветер юго-западный слабый. Атмосферное давление 765 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 54%. Магнитное поле Земли спокойное. О погоде все. В студии была Лейла Латыпова. Увидимся на ТНВ.